Et Napoléon avait dit, la géographie c'est le destin. Наполеон сказал, география это судьба. C'est-à-dire que si vous êtes, si votre pays se trouve en Norvège, vous n'aurez pas la même histoire que s'il se trouve au Maroc, quelle que soit votre envie d'avoir une autre histoire. Votre géographie déterminera votre histoire. Другими словами, если вы живете в Норвегии, то у вас другая судьба, если бы вы жили в Марокко, например. То есть география определяет вашу судьбу. Donc, la Donc, la géographie, c'est le destin, disait Napoléon, dit Freud. То есть Наполеон говорил о том, что география это судьба. Eh bien, l'anatomie, c'est le destin pour l'être humain. А Фройд сказал, что анатомия это судьба для человека. Donc, ce qui devient désormais le roc biologique, ce n'est pas une prédétermination hormonale, neurophysiologique, mais c'est les effets d'une perception. То есть, таким образом, то, что уже будет биологической скалой, будет определяться уже не гормональными или не гормонами или не физиологией, а тем последствием, которые оказывает оно, вот это биологическое, из-за восприятия анатомического различия между полами на человека. Donc, c'est le roc biologique, ce sont les effets d'une perception, et c'est la perception de la différence anatomique des sexes. И эта биологическая скала станет результатом восприятия, и именно результатом восприятия анатомического различия между полами. À partir de là, plusieurs conséquences pour la question qui nous intéresse aujourd'hui. И отсюда уже появляются несколько последствий того, что нас сегодня интересует, для теоретического, клинического понимания вопроса, который мы обсуждаем сегодня. Première conséquence. Первое следствие. Jusqu'au stade phallique, c'est-à-dire jusqu'au moment du constat de la différence des sexes. До фаллической стадии. То есть до того момента, когда появляется понимание разницы между полами. Jusqu'à ce moment-là, 3 ans et quelques, bon, 2 ans, 4 ans, 8 mois, bon, peu importe, jusqu'à ce moment-là, l'évolution psychosexuelle de l'homme et de la femme sont largement semblables. До этого момента психосексуальное развитие женщин, мужчин одинаково. C'est-à-dire, et c'est vrai, stade oral, stade anal, il n'y a pas de différence de sexe. То есть, если мы описываем оральную стадию, анальную стадию, там нет разницы между полами. Il y a un travail qui transforme la pulsion orale, la pulsion anale, en quelque chose qui se représente mentalement, donc un travail de psychisation des pulsions. Существует работа на анальной, на оральной стадии, которая превращает влечение оральное и анальное в психические репрезентанты этих влечений, то есть есть процесс психизации. Mais dans ce travail de psychisation de la pulsion, la différence des sexes ne joue aucun rôle. Но для этой работы психизации разница между полами не имеет никакого значения. Et ça, c'est la première conséquence. Это первое следствие. Deuxième conséquence. Второе. À partir du moment où la différence de sexe est introduite seulement avec le stade phallique. Начиная с того момента, когда разница между полами начинает восприниматься, то есть с фаллической стадии. C'est-à-dire, elle n'est pas due à quelques hormones particulières qui sont là depuis le début, avec des déterminismes génétiques, comme il aurait pu le penser auparavant. То есть нет уже вот этого детерминизма биологического, который был в мыслях Фройда до того, что существует изначально гормональное, нейрофизиологическое предрасположение, а что именно есть некий момент, стадия, когда появляется у человека понимание разницы между полами. Фаллическая стадия. Donc, à partir du moment où ce qui est le roc biologique, c'est ce qu'on perçoit, c'est ce qu'on voit. То есть эта биологическая скала, она начинается тогда, когда появляется восприятие того, что видит. La différence, la première formulation de la différence n'est pas du tout système, organe sexuel mâle,
système organe sexuel femelle, n'est pas du tout celle-ci. То есть то, что определяет Фройд как разницу между полами, является не то, что существуют генитальные органы, мужские и женские. Нет, это не так. La première différence est avoir, ne pas avoir. Первая фройдовская концепция по поводу различия между полами является, что существует разница между иметь и не иметь. Autrement dit, il y a prédominance de la chose perçue, de ce que je vois. То есть существует господство воспринимаемого, того, что я воспринял, то, что я увидел. Et ce que je vois, c'est il a, elle n'a pas, il a, elle n'a А pas. то, что я вижу, то, что тут есть, а тут нету. Il y a donc prédominance de la chose perçue sur toutes sortes d'explications qu'on peut donner. То есть есть господство того, что я воспринимаю, над всякими объяснениями, которые я могу давать. C'est-à-dire qu'on peut, et on le fait, et c'est bien de le faire, expliquer aux enfants de 3 ans, de 4 ans, les parents le font, maintenant l'école le fait aussi, l'école maternelle le fait aussi, on peut expliquer aux enfants que tu sais, ce n'est pas que la fille n'a pas de pénis, c'est qu'elle a quelque chose d'autre que les garçons n'ont pas, c'est un autre système, c'est un autre appareil, etc., etc. On peut donner ces explications-là. То есть можно давать объяснение того, что происходит в человеке, что и эти объяснения даются во всяких школах, даже в детских садах, когда лекции по просвещению половому, там не говорят, что у девочек нет пениса, нет, там говорят, что у девочек есть что-то другое, что соответствует пенису у мальчика. On peut donner toutes ces explications. Можно давать все эти объяснения. Mais la prédominance de la chose perçue, c'est ce que Freud appelle désormais l'Europe du biologique, Можно объяснять все, что угодно, но господство того, что воспринимается, и то, что Фройд назвал биологической скалой, va rester déterminante, cette prédominance, будет предоминировать, будет господствовать. et elle va déterminer, elle va organiser le désir humain autour de la notion avoir, ne pas avoir. И именно это господство восприятия и будет организовывать психосексуальное развитие человека вокруг вот этого упрощения иметь и не иметь.